Кожаное кресло, будто мне уже за 40. Но я начинал с низов, у меня не было кроссовок. Почему она на мой друг и мой наркотик? Я не боюсь амбалов, я боюсь лишь только Бога. Помню, как малые мы клялись, будем до гроба. Но как стало нелегко, я остался резко в соло. Теперь моя рэпчина раскачала все районы. Хотя старший брат не верил, говорил, что рэп хуёвый. Мама, ты помнишь, я воровал телефоны, как тебя вызвали в школу и звонил наш участковый. Юные ошибки, не могло быть по-другому.